Першого, почувши лише клик про допомогу в Криму, вирішили туди поїхати. Це Катерина Будко та Олександра Рязанцева. Вони попали в полон, були там три дні. На щастя, вони знайшлися, вони повернулися. Ми дуже раді, що вони змогли до нас прийти. До речі, Олександра, яка перша виступати, вона сама родом із Криму. Це я думаю, робить цю історію більш цікавішою. Вона зможе більше розповісти про ситуацію на місці, про те, що з ними сталося. А Катерина також розповість про її відчуття, які вона там переживала. Тому радше я хочу зараз передати слово Олександрі. Будь ласка, Подивись. Здравствуйте. Меня звуть Олександра Різанцева. Я б друг на ранському язику, тому що ну, я насправді можу українською мову, але так более. Да, Свободные легко. В общем, я сама родом с Крыма, родилась в Ялте, но уже достаточно долгое время, 10 лет я живу в Киеве. Я являюсь активисткой, VR-активисткой Автомайдана. Вот совместно с Катей Будком мы решили, что 8 числа вечера мы поедем в сторону Крыма. Помимо того, что у меня там живут родители, я хотела их повидать, переживала за них. В первую очередь я хотела увидеть все своими глазами. Что там происходит, в каком состоянии все находится. Поддержать военных. Мы везли минимально весьма девчонок, солдатиков, так сказать, в военных частях, офицерам, чтобы их как-то поддержать. И у нас был с собой... Э, национальная символика конкретно это был э, украинский флаг, на котором был, были написаны от руки послания для офицеров и э, с поцелуями помады э, девочками. В общем, э, где-то после Херсона, уже э, непосредственно к самой поездке задержания приду, э, где-то от Херсона мы э, уже мы подъезжали где-то это было в районе двух часов дня, к первому кордону, который находится возле непосредственно этого поста, Армянск, назову его вот перевал. Там были наши украинские солдатики, они нас пропустили, все нормально, попросили только предоставить паспорт, все было окей. Они спросили, куда едете, зачем, как, куда, на родину, хочу повидаться с родителями. Подъезжаем мы уже непосредственно на границу, там, конечно, полный набор. Там были представители Беркута, того самого, что э, участвовал вот в тех кошмарах и ужасах, которые все это время происходили на Майдане, начиная с 30 ноября, именно э, избиение студентов. Там были казаки, там были представители, э, представители солдатов э, местной самообороны. Без каких-либо знаков, шевронов, без ничего. Ну, были от зубов полностью в амуниции, в пронежилетах, с автоматами, с ножами, со всем-всем. Я без задней мысли, даю ее паспорт, была с полной уверенностью, что у меня, помимо этого, да, прописка крымская. Я родилась в Крыму, у меня машина оформлена, крымские номера. У меня она вообще, в принципе, она у меня женская. Она у меня белый ситроед, с малиновой крышей. Вообще не подозревала, что так будет. Мне попросили выйти из машины, открыть багажник. Я открыла багажник, другой солдат попросил открыть капот. Я открыла капот. И слышу... Опа! Вы так? Ну, мы обошли, смотрим, он достает вот так, вот такой манерой флаг. И они начинают там сходиться, все абсолютно, больше большей степени это был Беркут и эти солдаты самообороны. Я чудом, я не знаю, что набрала э, номер своего отца и говорю, папа, мы попали в беду, потому что уже тогда началось вот это вандализм, вот это, маргиналы доставать, вот, вот, знаете, как конструктор лего, это самая маленькая частица, начали разбирать все абсолютно. И меня толкнул боевик, что у меня телефон упал в салон. То есть то, что дальше с нами происходило, слышали мои родители. Они сели машину, боевики отъехали чуть-чуть влево, упирая зеленый забор. Нас поставили на колени под умами автомата. Нецензурно выражаюсь. Они начали, я не знаю, это тяжело передать такими нормальными грамотными словами, начали кощунственно на доставать наши вещи. Вот это, там кофточек, маечек и нижнего белья. Все это демонстрировать, демонстрировать, примерять. Достали, знаете, у меня был чехол для айфона, он похож на, на кастет. Они уже, о, уже оружие, давай подходить ко мне, ему его, его примерять к моему лицу. Забрали телефоны, ноутбуки, абсолютно все когда мы стояли под дулами пистолетов, проезжали мимо люди. То есть это все было на виду. На виду, на самом первом как бы, вот, границе, кордоне, там, где подъезжают все абсолютно на привезти в Крым. Они были о том, что в этом есть некая безопасность для них самих. И от, от, отогнали наши автомобили, а нас отвели в палаточный городок, где вот, жили все-все вышеперечисленные персонажи, которые участвовали в этом всем. А также там были женщины, которые отвечали за кухню, за какие-то медицинские вещи. И оттуда подошел мужчина, на, выгляд с виду как тетушка, напоминал своей одежде и всем остальному. И он сказал, подошел ко мне и начал, так знаете, очень грубо расстегнул мне рубашку, у меня была здесь рубашка, и говорит, покажи свои татуировки. Ну, и тогда они обнаружили мою татуировку небесная сотня. Ну и потом было страшно. Они обнаружили мой момент татуировки, был сделан пост буквально 8 марта утром на Фейсбуке. Пост был мной написан, знаете, такое всего сердца переживания, которое я хотела просто донести до многих людей, что было 18, 19 и 20. Эта татуировка для меня очень лично, она в память не о всех погибших и о человеке, о а парне молодом, который погиб 20 числа пули снайпера, который 19 числа спас мне жизнь. На передовой, когда вот там жгли покрышки, крышке, все Но они не хотели отрезать руку, они отрезали волосы. У меня были длиннее, печеска. Они, женщины, начали таскать клочья, вот так раздирая волосы. Катя Будко, ей били прикладом колени, по бокам. Ей отрезали также волосы, тебя таскали по волосам. Нам говорили, вы бегите в поле, а мы будем вас обстреливать. Ну, кому повезет, того раним. Кому нет, того убьем. Было также слышно, что и они между собой обсуждали тот факт, что они нас провоцировали. То есть если бы от нас была какая-то реакция жесткого характера, тогда они нас убили бы. После, получается, наше непосредственно сдержание происходило в полтретьего дня. Нас держали там до полвосьмого вечера. Вот После палаточного городка нас повели в подвал. В подвал, когда ну, обычно на границе, гаишный, когда патруль, есть двухэтажное здание. Возле шнурка пришла мама, ну, сказала, ну, знаете, нас повели в это здание, в подвал, где мы были не первые. Там было подготовлено все, и видно, что это все не новое. Эти матрасы брошены, это не новые матрасы. Были видно, что они прострелены, были видны следы крови. Но там не убивали, там, видимо, так же, как и нас били и все остальное. Нас попросили, не попросили, нам сказали стать на колени, лицом к стенке. Нам связали с таким, знаете, жгутом, который подвешивает баннера пластмассовым. Нам вот, затернули затянули очень-очень сильно руки, у нас потом остались черные такие, знаете, синяки. Вот. И ну, переходить, переходить, периодически подходили, <coughs> били ногами в боковые части и по бедрам. А тут я услышала то, что отец, отец, приехал отец. Как казалось, приехали мои родители. То есть после того, как они услышали, что с нами там начало происходить, они все бросили, и будучи возле подъездка Тори, они успели приехать. Нас вывели, знаете, это все напоминало какой-то фильм о беженцах. Нас вывели, потом увидели, что нас хотели отпустить. Там, я точно, например, помню, что был один русский солдат, именно конкретно русский солдат, и в самообороны. Командир увидел, что нас выводят, он э, автоматом в небо э, сделал два контрольных выстрела и приказал, ну, сказал о том, что не было приказа отпустить обратно нас. Посадили в КАМАЗ и под конвоем отвезли под Севастополь. Э, это была бухта, как отдельная, знаешь, территория Российской Федерации. Э, мы были на территории военно-морского флота Российской Федерации. Везли нас 6 часов. Было очень сильно холодно, мы были полуголые, ну как полуголые. Ну, в машине за сидели. Было очень холодно. Нас привезли на эту базу, ну, вывели. Под конвоем поставили по периметру здания 5 человек лицом к стенке сказали голову поднимать. И так где-то нас девушек мы стояли там полтора часа, парни держали дольше, три часа. И все это время сходили сзади, шептались и перезаряжали автомат. И было очень страшно, такое чувство, что сейчас нас застреляют. Ну и после по одному нас стали заводить. И была полная процедура, вот как мы видим в фильме, там, про бандитов, про мафию, как э, люди приходит отбывать тюремный срок в тюрьме. Вот с нами производили то же самое. Не буду давать подробности, ну вот как в фильмах, так и с нами. Потом следовали каждый день, ну, три дня допросы. Вы знаете, такое чувство было, что нас чем-то пичкали, потому что мы все время хотели спать, что-то помешали в еду, не знаю, то ли снотворное, непонятно, но мы все время спали. И непосредственно на сами допросы нас неожиданно понимали. Конкретно себя могу сказать о том, что я у них проходила как странный персонаж, судя по тому, как я была одета, судя по моим татуировкам, по стилю этих татуировок, я проходила их как пусси Райт. А как пусси Райт, как представитель есть такое национальное движение, как они мне объясняли, White Power, что я супер радикал, что я... Тут чуть ли не самое главное была. Вот. Ну, слава богу, всеми силами, молитвами, все, благодаря всем, всем людям, родным и близким, вам нам сказали то, что нас отпускают. И непосредственно дорога из этой военной базы непосредственно к посту нам, нам обеспечил безопасность, представитель военно-морской пехоты, как он сказал, Российской Федерации, подполковник. По имя отчеству я, к сожалению, не помню, но был приятный мужчина, как ни странно, и два бойца, срочника, также морпех. Он договорился уже непосредственно на посту. Моя машина была у Беркута, да? машина ребят была у казаков. У нас туда отвезли в гражданском транспорте. Это был Мерседес Вита, по-моему. Он был, слава богу, тонирован, потому что когда мы приехали, мы видели эти знакомые глаза, вот все, знаете, были в масках. А, кстати, уточнение, все, все, все люди, которые проводили досмотры, которые проводили допросы, они были всегда в масках. Непосредственно, то ли это военная форма, то ли это гражданский, они были всегда в масках. Так вот, машину мне отдали под прикрытием э, бойца, срочника, морпеха Я забрала ее с э, так называемого паркинга. Машину, над машиной издевались. Ее били ногами, прикладом от автомата. Побили полностью все фары, задние, боковые, передние, целы были. Побили внутри. Знаете, на спидометре стекла, вот, побили эти стекла, украли э, коврики, а в 17 для 3 они эксклюзивно, но ну, в принципе, у многих автомобилей они эксклюзивные подходят, вот, очертания, м -м, ковы, в общем, ног и всего остального, да. Э, поцарапали, катались на капоте, поцарапали переднее стекло, ну, и это, главное, что мы живы и, и невредимы но забрали все. Отдали только мобильный телефон и ноутбук. На том спасибо, но забрали все абсолютно. Спасибо. Так, Александра. Я хочу была в Ми там були, ми не бачили один одного, це були одиночні камери і, звісно, питали теж фаїзму. Тобто, так як в мене, ну, вони перевірили комп'ютер, перевірили мобільний телефон і побачили, що ну, я являюсь картою. Крем автомайдану і е, побачили, ну зв'язок вони почали питати там про фінансування Автомайдану, про е, те, які акції ми робимо, про те, як е, е, ну, про всю діяльність про людей, які відповідають, про те, які там нам депутати допомагають, які ні, е, і про також про саме фінансування майдану і все інше. Е, десь е, ну, на другий день е, по їх. Словами я дізналася, що нас шукають, що нас дійсно шукають, тому що вони сказали, що знаєш, ось про вас кажуть, про вас кажуть навіть по радіо. Це були такі ну, великий канал комунікації. І після того як вони я розумію зрозуміли, що є шорох і що наш ну. Потрібно буде відпустити це вже був кінець там дня, другого наступний день нас відпустили. Вони почали більш якось доводити те, що з Кримну говорити. Те, що Криму все спокійна, подивіться, ми тут щоб навести порядок і все інше. Вони якось старалися мене вмовити на те, що я б сказала, що да, да, у вас гаразд, все нормально, але те, що там відбувається, це ну це не тому що навіть враховуючи те, що там нас. Не були вже в цьому ув'язнені, це була просто тюрма. Всі права людини, які тільки можна ну порушити там, вони були порушені. Тобто, те, як ми були туди привезені, це є факт піратства. Тобто факт піратства міжнародного, тому що ми були по суті викрадені і ще й представниками іншої держави. А більш того, страшним є те, що а, ми не єдині з ким це відбувалося. Тобто я а, ще один момент, щоб ви просто розуміли, наскільки у нас все забрали, всі речі, які були в машині, забрали. У мене а, навіть а, на ключах забрали а, брелок. Тобто, ну навіть таку дає, але її все одно теж немає. Вони теж її вкрали. Тобто це було повне марадевка. І е, страшно те, що це продовжує відбуватися. Коли ми виїжджали, ми бачили машини, які стояли на цьому ж КП в Армянську без номерів. І люди, які е, були в цих машинах, вони ну, мають десь бути, вони десь були, але ну, ми не знаємо де. Е, до сих пір є е, троє людей, е, активістів автомайдану, які знаходяться, теж не зрозуміло, де це Олексій Гриценко, е, Сергій Супон та е, Наталя Лук'яненка. Більш того, вчора до мене підходила дівчина, якій вдалося яку відпустили, вони тримали її півтори доби на турецькому валу, тобто теж зняли з поїзду. Тобто це вже Якщо раніше було небезпечно пересуватися машиною, тому що вони перевіряли, знаходили щось і могли кудись е ну, забрати людину і увезти, то зараз вони просто знімають з поїздів, роблять перевірки, і якщо е ну, як щось не сподобається, вони просто беруть людей, і от як її тримали в підвалі е півтори дні, е били, потім жорстоко били, е засовували е рота, і пістолет, і ніж, і ну і, взагалі, не дивлячись на те, що це були люди, просто які ну по суті не зв'язані майже ні з якою активністю, ну з ними їх відпустили, але дійсно те, що вона розповідає, це жахи і. Ну на жаль, так як багато хто хвилюється за родини, багато родин ну не знають про те, що відбулося з їхніми родичами, і якось люди хочуть це заховати, щоб не хвилюватися. Тому ну ця конкретна дівчина на хвилюється за свою родину і не може це сказати те, що відбувалося отак на пену в обличчя пресі, але все одно ну. Кажем, я можу це передати. Але е, по її інформації, коли е, вона знаходилась там в підвалі, вони затримали також е, Червоний Хрест, організацію Червоний Хрест, які везли медикаменти до Криму. І е, там була затримана ціла група. Е, їх били е, як е, ну вдалося там почути групу, відпустили. Але е, дуже дуже сильно побили керівника групи Ігоря Лєсєва. І більш того, ну за словами цієї дівчини, вона його бачила його стан, і там ну, явно потрібно була гостего ну, відвести його до лікарні. Вони відмовились відвести його до лікарні в Херсону і повинні були ніби відвести його до лікарні кримської якоїсь. Але все одно ніякої інформації про цю людину ну зараз немає відкритої, і ми не знаємо, де він знаходиться також. Тобто, якщо Є можливість тут почути, можливо, він це таки знайшовся, можливо, його теж відпустили. Ігор Лєсєв, це був ну, він головний в групі Червона Хреста, яка рухалась до Криму. Ми вирішили ну, на автомайдані вести ще один номер гарячої лінії, який буде приймати інформацію про зниклих людей, який буде приймати інформацію, яка є у когось про ну, про те, де знаходяться ці люди. Якщо там хтось їх бачив або входять зв'язки з військовими частинами, я назву цей номер 093. 717-61-15. Це ось телефон гарячої лінії. Він буде у нас вивесений, який саме по цим питанням. Ну взагалі, це Ірина Шуміна. Дівчата, зрозуміло, по всіх тих речах, які ви розказуєте, що з вами відбувалося, що це було в першу чергу моральне таке на вас тиск. Дуже сильний. Власне, що було найстрашнішим для вас? Де ви відчули, що вас хочуть просто психологічно зламати? Які були отакі дії? Тобто зрозуміло, що стріляти ніхто не хотів по вас була єдина мета залякати. От, власне, що було найстрашніше з того всього? Я скажу, насправді страшним, ну, мабуть, От Коли затримували, там було багато, звичайно, страшних моментів. Було дуже страшно, як казала Олександра, стояти з півтори години на цьому, ну на холоді біля стіни, от як перед розстрілом, і особливо те, що люди, які ну, там, супроводжуючи, які нас везли годин, годин із ними ми. Якось встигли наладити, хоч якийсь контакт, вони відповідали. Вони поїхали, тобто там були абсолютно люди, ну нові для нас, яких ми не знали хто ці люди, і ми стояли біля стіни, ось ну, як перетолом. І ще страшний момент для мене особисто був, коли перебування в цьому ну, в цій камері, в тюрмі. Коли там був день, де ніхто взагалі не підходив і ніякої інформації ну, не було, і ніяких там допитів чи чогось іншого, просто так ти сидиш і ну, не знаєш, про що думати, тому що це один з перших днів, а потім тебе виводять з камери, і коли заводять, ну, тобто ти там сидиш в іншій камері, коли заводять в твою камеру, ти бачиш, що... Там е, зняли зеркало, всі крючки, е, в тебе забрали пасок, тобто все абсолютно, що може якось, щоб ти не міг собі зашкодити, і ти думаєш, день вони нічого не робили, і тут вони е, раптом, не дивлячись на те, що ти день сидів, там бо все нормально, тут раптом вони почали хвилюватися про те, що ти не покінчив життя самогубством і ну, що ж тоді буде далі. Тобто цей момент незрозумілості теж дуже страшний. для меня непосредственно было страшно то видеть в глазах эту ненависть, когда они увидели, что у меня есть эта татуировка, и один хотел отрезать руку на вокзале.